Ну что, девчулечки, как и обещала, вам хочу показать каминчик. Я извиняюсь, что не сразу стала, а потом думаю, нет, надо зарядить телефон и все-таки вам показать. Смотрите, я вам в одном из видео о ремонте говорила, что буду декорировать. У меня вот здесь пятно было, вот здесь пятно, вот оно тут желтенькое осталось. Я покрасила водоэмульсионной краской, покрасила столешницу и вот эту фронтальную часть, и внизу тоже покрасила. Ну и теперь, раз тут сделала такие под дерево, как бы сучки, доски как будто бы тут у меня. Ну, решила, что белый просто... Я так и думала, что что-то коричневое добавить. Сейчас я еще пошла на орнамент. Это вот плинтус такой, да, декоративный, пенопластовый. Он был покрашен водоэмульсионкой. Я еще раз его покрасила водоэмульсионкой. И до конца он не высох. Я начала сразу раскрашивать красками. Краски использую обычные, гуашевые. Сразу у меня здесь получается в крышечку налила. Значит, первое дело покрасила водоэмульсионкой камин. Эти пятна не закрасились, начала декорировать. Сюда водичку налила, тут у меня гуашь растопленная. Ну как, она свежая, да, в том году я эти краски покупала, то есть она тут тоже жидкая. Я даже иногда беру прям кисточкой гуашь, а потом уже макаю в водичку и уже растушевываю. Веду по вот этим завиткам, но не прокрашиваю до конца. Мне кажется, так выглядит более эффектно. То есть не закрашиваю, только выделяя какие-то отдельные рельефные завиточки. Сейчас перехожу на вот этот круг. Его тоже продекорирую. Не полностью раскрашивать буду. И потом вот эти вот планочки тоже сделаю. По низу пройдусь. А так он у меня белый останется на фасаде с этой стороны. Ну и вот здесь тоже такие вот штучки у меня по бокам. Тоже пройдусь. И вот такой у меня будет обновленный каминчик. Внутри я тоже наведу порядок. Там у меня будут только коричневые белые свечки. Остальное все уберу, скорее всего. Ну, не знаю. Тут у меня был букет орехово. Какой там шишечный. Но он уже... Кот до него достает. Кот его он весь обтрепал. Он уже тут не смотрится. Буду его убирать. Но эту тоже, кибанку тоже уберу из шишек и орешков. Ну и все. Наведу порядок, когда вам покажу обязательно. Сейчас покажу вам еще водоэмульсионку, которая красила камин. Значит, камин, напоминаю, что у меня он фанерный. А вот это вот все пенопластовое. Вот это пенопласт украшение. А это фанера мне делал наш учитель труда. Ему уже, наверное, 4 года будет в этом году, в декабре, нашему камину. И первый раз я его тут решила обновить, подшаманить. Ну и надеюсь, что будет красиво. Покажу вам обязательно, как получится. Сейчас водоэмульсионку покажу. Вот такую вот краску использовала. У Люды взяла для наружных и внутренних работ. Акриловая, без запаха, моющаяся, светло-стойкая краска. Понравилась мне эта красочка. Быстро так высыхает, кстати. Вот буквально за минуту она уже начинает сохнуть. Ну, тут я баночку брала, чтобы... Думала развести коричневой краской, но решила тоненькой кисточкой делать, как я вам показала уже. Ну, все. Результат покажу обязательно. Одна из подписчиц спрашивала у меня полироль для мебели, которую я покупала. Смотрите, вот эта полироль для мебели вот так выглядит. Я покупала в Леруа Мерлен. Но здесь главное, чтобы была уже чистая мебель, если у вас там какие-то загрязнения есть. И нужна губка полировочная. Вы брызгаете это на место и на губку и натираете. Много средства не надо. Вот, ну, вы знаете, я свою мебель полировала, но мне нужно все-таки ее покрыть еще цветным лаком, потому что у меня прям до древесины содралось все. Поэтому я не могу показать вам мой кухонный гарнитур мягкий, потому что я его только почистила, получается, но надо еще покрыть, поеду за лаком. И эмаль для ванны я еще не использовала, вот так выглядит. Вот тоже покупала в Леруа Мерлен. Эмаль для ванн и керамики. 250 рублей, по-моему, вот эта вот баночка стоит. Ну, тут написано, как применять. Я еще не читала, не могу вам рассказать. А вот это вот надо сделать после того, как покрою лаком свою мебель. Вот, надеюсь, я на ваш вопрос ответила.
Ну что, я закончила декорацию своего камина. У меня получилось вот так вот. Это с фронта, да, фронтальный вид. Оставила, покупала 2 свечи коричневых, больше не было. Конечно, надо, конечно, еще купить и то, и другое. Маловато свечек, я считаю. Ну, вот здесь добавила шишечки, орехи. Ну, кот, конечно, ими будет играть. Здесь у меня вербное воскресенье было, здесь вербушка стоит. Вот такой заяц у меня держит ее. И там шалфея букетик собирала. Вот он, шалфей еще. Ну, он для декорации у меня используется, когда я фотографирую. Ну, тоже, по-моему, его кот потрепал хорошенечко. В общем, вот эти декорации, которые в камине, это раздражитель для нашего кота. Он там букет растерзал, тот предыдущий. Ну ладно, думаю, постоит, может повзрослел наш котик. Ну, там у меня бар тоже спрятан. Тайна. Ну, вроде так не видно. Так, значит, вот этот раскрашен теперь так. Круг. Ленточка под камином. Поближе вам показываю. Под дерево все старалась сделать. Вот здесь вот немножко вылезла. Но я сейчас возьму белую красочку, замажу аккуратненько. Значит, вот эти вот планки у меня деревянные, как будто бы. И вот это у меня по низу тоже под дерево раскрашено. Наверху уже вам показывала, как доска идет. И вот так вот у меня боковушечки тоже сделаны. Все как положено. С этой стороны и с этой стороны. Вот такой вот у меня. Ой, верхушечку не доделала, как я спешила. Вот сейчас буду доделывать. Вот это да. Сейчас пойду доделывать. И с этой стороны сейчас буду доделывать. Ну что, потом я поставлю сюда наверх фотографии. И у меня же тут картина будет. Эти фотографии, конечно, уберу. Я тоже знаю, как их придумать. Сделаю. Видела тоже в одном из магазинов рамку на этих веревочках и прищепочках. Надо мне просто короб такой найти и там внутри-то все раскрасить, разместить. Поэтому сделаю. Главное, чтобы время у меня было. В общем, вот такой вот сейчас общий вид камина. Скажите, как вам моя декорация? Так, ну что, вот здесь я расселила своих всех домочадцев, Татьяну Викторовну. Вот туда пошла жить крысуля, к орешкам ближе. Ну и вот здесь подарок мамы, вазочка, подарок ученицы, кружечка, мои фотографии. Здесь я с детками, это начальная школа. Димочка здесь 4 класс заканчивает, Дениска, соответственно, 2. То есть Диме здесь, наверное, 10 лет, потому что он раньше пошел в школу. То есть мне здесь, девочки, 33 года. Вот такая была мама. Здесь Дениска пошел в 1 класс, мне здесь, соответственно, 30 лет. У меня вот здесь вот там не видно, сейчас еще отражается камера. У меня специальная подвеска для руки, у меня был перелом. Так что Денисика отправляла в 1 класс, я была на больничном. И вот мой 2 сыночек пошел в 1 класс. И здесь Димочка тоже в начальной школе, 4 класс. Поставила эти фотографии пока. Здесь у меня вот такой вот подсвечник со свечами. И фотографии вязалочек. Вот еще один подсвечник. Он немножко... Вот здесь 2, получается, пластинки выпали. Но мне он так нравится. Это мне Света Коровко дарила. Тоже подруга моей подруги на 8 марта. И он как бы, мне кажется, такая ручная работа. Я люблю такие вещи. Вот поставила его сюда. Думаю, здесь ему место как раз. Так что вот теперь наверху у меня так будет. Ну, здесь еще, не знаю, ракушки положила. Не знаю, куда их деть. Лошадка стоит и слоненок. Вот теперь, думаю, вообще здесь слонята, лошадки не видятся. Но ничего.
Больше не буду ставить сюда цветы, потому что вот это вот пятно мне так и не закрасилось. Это протек горшок цветочный от орхидейки. И, кстати, 2 раза перекрывала столешницу водоэмульсионкой. Все равно было пятнышко видно. Может быть, надо было дождаться сухости, но я думаю, что у меня неплохо получилась декорация камина. Все на своих местах теперь. И здесь я тоже докрасила эту стену вверху. Плинтусик вот этот. Что-то сначала пропустила, но устала. Ну, в общем, вот такой теперь у меня каминчик. И вы знаете, что здесь будет картина еще. Я ее убрала, поставила в свою комнату, чтобы ее быстрее дорисовать. Дорисую, и будет у меня тогда... Там Люда мне говорит, что выставила видео, там где со светильниками. Я хочу посмотреть. Светильники не буду вешать, передумала я. Но сейчас комментарии ваши под Людиным видео почитаю, посмотрю, что вы там мне порекомендовали. Потому что мнение людей творческих меня очень интересует. Ну, в общем, вот так у меня получилось. Вот это, конечно, кресло-груша уйдет в детскую комнату в скором будущем, когда там диван уберем. И вот эти вот цветочки, я вам не показывала, мы повесили, да, вот эти вот портреты теперь. Папино рабочее место у нас здесь портреты деток. Денис. Это Даниил. Фотосессия была в садике. Здесь ему, наверное, годика 4. Ну и Димочка, здесь тоже ему 4 годика. Наверное, Денис у меня это начальная школа, а вот малыши эти еще садичные. Примерно одного возраста Дима и Данил. Так что теперь папа смотрит на своих деток, работая за компьютером. Вот такие дела. Цветы я уберу отсюда обязательно, только вот я теперь не знаю, у меня теперь такая проблема вообще, в принципе, куда деть все цветы из зала. Я планирую здесь 2 больших цветочка около окна одного, вот на этом месте, и около окна другого. Сейчас мы диван расстелили, поэтому тут не... Ну, сейчас будет, когда он собран, там будет место для цветка. В общем, 2 цветка, не более. На окнах ничего у меня не будет, поэтому я теперь думаю, куда же мне деть все комнатные цветы. Прям думаю, какой-то стеллаж сделать или заказать кованую такую штучку есть в кухню поставить. Ну, в общем, думаю. Вот, на этом я видео завершаю свое. Вот, зацените мой каминчик.